9 вересня з робочим візитом до села Катеринівка завітала перший заступник голови Харківської облради Олешко Олена Петрівна. За українськими традиціями, дорогих гостей зустріли хлібом сіллю та українською народною піснею. Петрівна голова конкурсного комітету обласного конкурсу розвитку територіальних громад разом у майбутнє. Тому і завітала до Катеринівки перевірити стан реалізації міні-проєктів у селищній раді. Добрий день на вашій прекрасній землі, на талантливій землі, потому що я сколько їжджу, а мені ваш колектив очень-очень нравится. Я прекрасно вас помню з прошлыми выступлениями. Ви просто молодці. Костюмы прекрасные, репертуар чудесный. Поэтому спасибо большое за ваше творчество. Я хочу отметить действительно сельские советы лично Андрея Андреевича, в том, что он очень-очень активно участвует в реализации в этом конкурсе мини-проектов областном. В реализации. Не ждет пока вот последний день года пройдет и вот тогда надо будет думать, что же оформлять, что делать и так далее. Только объявляются результаты конкурса, моментально все приступают к работе. Причем это коллективный труд. Коллективный труд не только в плане финансирования, что очень важно, но и коллективный труд в плане того, что мы видим, что здесь кроме финансовых вложений есть и вложения личностные, то есть и коллектива творческого, и коллектива, который здесь работает, и коллектива, который непосредственно выполняет свои обязанности служебные, как в органах местного самоуправления, так и в госслужбе. И я хочу еще отметить следующее. Вы знаете, очень приятно, Андрей Андреевич. Спасибо вам большое, что вы участвуете в этом конкурсе. Вы рассматривайте различные направления. Вы не повторяетесь в одном и том же. Вы что-то делаете для детишек. Мы это видели. Вы что-то делаете для пенсионеров. Вы делаете для будущих семей. Вот. И вы делаете вот для благоустройства вашей территории. Поэтому желаю вам всем всего самого доброго. Так держать. И я думаю, что общими усилиями Ваш сільський совет буде все лучше, лучше, краще, краще і комфортніше. Олена Петрівна відмітила гарну роботу не тільки сільського голови. Вона зазначила, що також приємно бачити, що й депутатський корпус бере активну участь в усіх заходах, які проводяться у селі та районі. Взагалі Дуже приємно, свідующа. що в усіх тих мероприятиях участвує, звісно, ж корпус. Ми сьогодні говоримо говорим атомщо. у нас в октябре будут выборы в местные советы. Я сделаю, думаю, что вы сделаете правильный выбор, вы выберете тех людей, которые действительно своим трудом, своим поведением, своим желанием работать в депутатском корпусе заслужили ваше доверие, вот, имеют авторитет. Эти люди, наверное, будут поддержаны вами. Я вот от имени областного совета хочу сказать, вот от Сергея Ивановича, хочу сказать, что Действительно, у нас и сегодня присутствует депутат областного совета, ваш земляк, человек, которого вы все хорошо знаете, вот. и человек, который трудится на этой земле и действительно имеет успехи и трудовые, и творческие, правильно? Поэтому я очень хочу сказать, что действительно можно положиться на тех депутатов, которые действительно работают. Вот депутат Зеленский сделал очень много и в областном совете, и я думаю, что и на вашей родной земле. Поэтому мы тоже скажем спасибо районному совету, сельскому совету, всему депутатскому корпусу, ну и, конечно, районной администрации, потому что если бы мы вместе не работали, то мы бы не имели тех успехов, которые мы сегодня имеем. Иной раз это маленькие успехи, но из маленьких рождается большое. Я думаю, что скоро придет то время, когда мы Весь дом культуры отремонтируем и скажем, вот это мы сделали. Так что вам! Ну, да. Приходится действительно согласиться, что Катериновка в этом отношении очень э, активно и настойчиво, по-другому не скажешь. У нас много проектов, Лена Петровна. Но остальные северады справедливо оказались на вторых местах. Справедливо. И здесь, как вот районному совету, удобно работать и с Андреем Андреевичем, потому что э, он уже получив практику по, по, по доброму вошедших во вкус, периодически каждый год побеждает. У нас были победители, когда по два выбирали с каждого района. Ну, я понимаю, наверное, все-таки ограничения финансов. Но вот когда было где-то по два, у нас и садовая побеждала совместно с Катериновкой и Артельная побеждала совместно с Катериновки. Но сейчас вот в этом году только одно призовое место, к сожалению. Но оно, я хочу самое главное подчеркнуть, оно действительно справедливо. Почему? Потому что вот эта вся красота, которая сегодня стоит достаточно... Ну, не совсем красивом состоянии, становится все лучше, лучше и лучше. И поступательность – это самый надежный путь, наверное, чтобы довести все до логического завершения и, самое главное, до пригодного к употреблению. Поэтому спасибо вам. Это, наверное, все-таки в первую очередь ваше доверие в голове, а уже второе – его труд. Спасибо. Хотел бы подякувати от имени Лазевчан областную раду вас, Чернова Сергія Івановича за те, що ви втілили в життя такі проєкти і даєте можливість населенню цьому сприяти. Сільський голова Чабан у нас активний. У нього є перспектива по розвитку всієї територіальної громади, я думаю. Ну а ми, в свою чергу, не будемо підводити ні вас, ні населення Лазівщини. по этим вопросам. И будем максимально выигрывать эти мини-проекты, чтобы побольше только выделяли кости. Мы в этом году, вот я хочу сказать, областной совет вместе с администрацией приняли очень правильное решение. Вот, и действительно выделили 13 миллионов гривен на реализацию проекта. Это 50% того, что вкладывает областной совет. То есть в сумме 26 миллионов было выделено совместно областной совет и плюс территориальные громады для реализации вот таких вот хороших, добрых дел, которые мы ощущаем с каждым днем все больше и больше. Катериневская сельская рада уже декілька років берет активну участь в обласному конкурсі проектов розвитку территориальных громад разом у майбутнє. І п'ять років поспіль стає переможницею Цьогоріч В Катеринівській сільській раді реалізували міні проект під назвою Енергоефективність шлях до євроінтеграції. Що сюда це утеплення? Того ж проєкту, який був да, вікна, стеклопакети для зали бракосочетання, тому що опалення такого будинку культури потребує багато затрат. Ми пішли по тому путі економічному, ми зберігаємо те тепло, яке у нас є. Ми поміняли входну пару дверей і далі я буду показувати. Так, ну стоп, внимание. Поїхали. Да. Я хочу сказати, що дійсно заходить, що буде впочити. Голова сільської ради Андрій Чабан говорить, що участь і перемога у таких конкурсах дає можливість селам, невеликим містам, які не мають можливості щось покращити за власний кошт розвиватися, зберігати свої традиції та реалізовувати у життя нові ідеї. Лев Кожну суботу у нас тут весілля та дружбу. А автобус школьный в хорошем состоянии? Да я, самого школьного автобуса у нас и нет. Он был в свое время, потом передали в нужную вареку, там видалленность более mm -hmm. села мы ближе как бы тут, плотнее. Потому мы нанимаем, заключаем договор с провездоками. пожание mm -hmm. е, Сергей Владимирович обещал помочь с автобусом, помню. Пусть помогает. <просу> <просу> В каждой, семье, в каждой семье был достаток, чтобы наши дети имели прекрасное будущее. До, до свидания, до новых встреч.